Всем привет! Сегодня я хочу вам рассказать про камин, который мы сделали. Облицевали мы этот камин керамогранитом крупного формата. Листы были 1,20 на 3 метра. И мы вырезали вот такие вот листы сюда, сюда, сюда. И это сделано из 2 листов такого формата. Этот керамогранит, он такой объемный, шероховатый и очень приятный на ощупь, что придает ему такую классную фактуру, и это все смотрится большим цельным камнем, который внедрили в интерьер. Что в этом камине у нас есть? У нас есть вот такие вот воздухозаборники и отдающие тепло, то есть оттуда выходит тепло и греется помещение, и вентилируется пространство внутри. Стекло в этом камине у нас поднимается вот таким вот образом наверх. Хоп. И мы можем топить топку, наблюдать за огнем, сидеть на диванчике и приятно проводить время. Может казаться, что помыть его трудно. Как помыть этот камин? Как помыть это стекло? У нас есть такие штучки здесь, которые мы с вами открываем. И у нас наше стекло открывается, и мы спокойно можем помыть ту часть, эту часть, и все будет чистым. Раз, закрыли. Можно наблюдать за стеклом, можно открыть и топить. Мы запилили очень красиво углы под 45 градусов. Это очень точная и красивая работа. Все это смотрится таким единым монолитным куском. Ну, пожалуй, все. Это классная штука в интерьере, которая радует глаз. Приятно проводить время рядом с таким камином. И хотим вам показать техпроцесс, как мы делали этот камин. Посмотрите.